может, хватит, правда, у нас урок, между прочим. Музыку выключаем, балуем. Галина Ермакова, баньте их просто. Они тролли. Так, все. Так. Значит, кто балуется, тех я просто удаляю, и все. Да, правильно делаете. Конечно, потому что урок уже начался. Это что за музыка тут? Вообще безобразие полное. Куда мирка только катится. Так, вот еще кто-то заходит. А вон еще айфон на банте. Он еще тоже что-то включает. Ну вот просто сегодня я ровно полчаса поставила вам время. Вы просто никого больше не пускайте. Вот видите, айфон. А вот кто будет безобразничать, у меня здесь видно, поэтому буду удалять. Блядь, Саня, что трёх... Клеща, ротища и жопища единовременно. Презервативы публиковские, засадные, с фигуркой чулубея на конце. Натяни монголов, а также вибропалицы, вакуумные лапти. Она взяла, вот она взяла все в интернет, слила вашу конференцию. Так, сегодня у нас с вами тема декоративно-прикладное искусство и человек. Так, вам кажется, что это как-то сложно, неинтересно, а на самом деле так интересно, посмотрите. Так, кто постоянно там нам мешает? Так. Кто-то еще мешает. Извините, пожалуйста, интересно. Можно? Сейчас, подождите. Так, кто нам мешает? Еще один. Да, айфон, видите, там какой-то мальчик нарисован еще на камере. А, вот этот вот, да? Да. Учи уроки, дебил! Так, ребят, кто не из других классов, представьтесь, пожалуйста, из какого вы класса. Я из колледжа связи. Посылку. Маша Овтина, я поняла. Ну, хорошо, если вам это интересно, подключайтесь. Значит, задачка, текст задачи. А 6 Г, Артем, зачем появился здесь? Ты же геометрию еще не изучал. Давай развлекаться. Послушать хочешь, послушай. Так, вот там еще у меня есть неопознанные товарищи. Я их даже не... Передайте своим друзьям, что если нет имени, фамилии, ну хотя бы имени нормально, я подключать не буду. Со всеми вашими Galaxy и так далее. Есть имя, фамилия, можно подключиться. Я хочу пиццы. Так, значит, еще раз. Задача вот у нас с вами. Дана равнобедренная трапеция, в которую можно вписать окружность. Площадь трапеции 320, периметр 80. Найти диагоналей. Да привет, тихо. Ты меня слышишь? Так, вот это вот. Я сейчас просто все прекращу, если кто-то будет хулиганить. Я еще на конференцию Zoom еще кое-что. Нормально посмотреть задачу. Звук выключили все. Я выяснять, кто это сделал, не буду. Погоди, сейчас. Эти убежища заебался, не пойму, что... Мария Овтина всех поприглашала, поэтому... Да дайте нормально задачу порешать, вы Ща, надоели. Да ничего такого. Так, я Мария, все прекращаю. Мария, вот тебя надо наказать. Вот я считаю, что... Змейка, Рыныч, Здания. Те, кто хотят работать, могут подключиться. Всяких разных, честно.
паровоз. Ёшкин слез колючий. Я как... Сумма этих областей не Извините. Поэтому, пожалуйста, будьте добры. Вы сейчас выходите из конференции и заходите сюда под своими фамилиями. Я сейчас делаю... Очень красивая прическа. Кстати, хентай, пацаны. Я пожилой идиот, мусор сосать, Говорю, хентай оставьте. Разрешите спеть Ну, включите хентай. Я старый Хуанендро. Включи. Выйди отсюда, разбийный. Хентай оставьте, пожалуйста. Секс-шоп «Тихий омут» в наличии. Хентай, ну ёбаный в рот. Знаете, хорошо, что это сундуки остались наверху, заебись вообще. Всегда готов. Позакрывали пиздати! Закрывали пиздати! Салам алейкум! Бред непонятно! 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 Заткни ебали, чема. Заткни шлюха! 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 Свинтай хуйня, пошел нахуй, сука, а не ночник ебаный. Заткни шлюха! Это что, гей получается? Это что, гей получается? Всем привет. Попочка моя любименькая, накакай мне какашечку. Как вкусненько, не? Боже, красавцы. Боже, лучшие. Єбанувайся, щоб я тобі кидав свій член. Але суки, Ну и хуй с тобой, сестра! я тебя кушаю. Да пошел ты нахуй. Да пошел ты нахуй, мудак объебанный. Ты долбоёб безмозглый. Туплища, ротища и Извини. жопища единовременно. Мгм. Презервативы Спасибо. куликовские, засадные, Мгм. фигуркой чулубея на конце, натяни монголов, а также вибропалицы, вакуумные лапти, насадки мономаха, обереги рифленые и с усиками, репа для фистинга, секс-шоп «Тихий». Потешь петрушку, отрок. Это прикольный. Блять, да вы охуели! Спасибо за бан. Женский секс-шоп. Сука, где басы, блядь? Сука, где басы, блядь? Сука, где басы, блядь? Сука, Я здесь главный. Салам алейкум! всегда готов. Сразу трахнуть несколько котов. Да я за... We're down.